снова вспомнила о том, как мы с вами читали о Генри. Мне захотелось прочитать еще один рассказик вам этого замечательного, необыкновенно талантливого, чуткого писателя. Я думаю, что время от времени, периодически, мы с вами будем читать его рассказы, пока не закончим вот эту вот толстую книгу. Потому что, мне кажется, такие произведения нужно знать, читать, размышлять над ними, что-то в них находить свое. Они как маленькие притчи, порой глубоко западают в душу, а порой в какой-то подходящий момент помогают ответить на какие-то вопросы, задаваемые себе. Ну, по крайней мере, у меня как-то так получается. Сегодня у нас на очереди рассказ «Фараон и Хорал». Начнем, я думаю, сразу, сходу. Итак, «Фараон и Хорал». Сопи заерзал на своей скамейке в Мэдисон-сквере. Когда стаи диких гусей тянутся по ночам высоко в небе, когда женщины, не имеющие котиковых манто, становятся ласковыми к своим мужьям, когда Сопи начинает ерзать на своей скамейке в парке, значит, зима на носу. Желтый лист упал на колени Сопи. Там была визитная карточка Деда Мороза. Этот старик добр к постоянным обитателям Мэдисон-сквера и честно предупреждает их о своем близком приходе. На перекрестках 4 улиц он вручает свои карточки северному ветру, швейцару гостиницы под открытым небом, чтобы постояльцы ее приготовились. Сопи понял, что для него настал час учредить в собственном лице комитет для искания средств и путей к защите своей особы от надвигавшегося холода. Поэтому он заерзал на своей скамейке. Зимние планы Сопи не были особенно честолюбивы. Он не мечтал ни о небе юга, ни о поездке на яхте по Средиземному морю со стоянкой в Неаполитанском заливе. 3 месяцев заключения на острове — вот чего жаждала его душа. 3 месяца верного крова и обеспеченной еды в приятной компании, вдали от посягательства Борея и фараонов. Для Сопи это был поистине предел желаний. Уже несколько лет гостеприимная тюрьма на острове служила ему зимней квартирой. Как его более счастливые сограждане покупали себе билеты во Флориду или на Ривьеру, так и Сопи делал несложное приготовление к ежегодному паломничеству на остров. И теперь время для этого наступило. Прошлой ночью 3 воскресных газеты, которые он умело распределил, одну под пиджак, другую обернул ноги, третий закутал колени, не защитили его от холода. Он провел на своей скамейке у фонтана очень беспокойную ночь, так что остров рисовался ему
желанным и вполне своевременным приютом. Сопи презирал заботы, расточаемые городской бедноте во имя милосердия. По его мнению, закон был милостивее, чем филантропия. В городе имелась тьма общественных и частных благотворительных заведений, где он мог бы получить кров и пищу, соответствовавшие его скромным запросам. Но для гордого духа Сопи дары благотворительности были тягостны. За всякое благодеяние, полученное из рук филантропов, надо было платить, если не деньгами, то унижением. Как у Цезаря был Брут, так и здесь каждая благотворительная койка была сопряжена с обязательной ванной, а каждый ломоть хлеба отравлен бесцеремонным залезанием в душу. Не лучше ли быть постояльцем тюрьмы? Там, конечно, все делается по строго установленным правилам, но зато никто не суется в личные дела джентльмена. Таким образом, решив отбыть на зимний сезон на остров, Сопи немедленно приступил к осуществлению своего плана. В тюрьму вело много легких путей. Самая приятная дорога туда пролегала через ресторан. Вы заказываете себе в хорошем ресторане роскошный обед, наедаетесь до отвала и затем объявляете себя несостоятельным. Вас без всякого скандала передают в руки полисмена. Сговорчивый судья довершает доброе дело. Сопи встал и, выйдя из парка, пошел по асфальтовому морю, где сливаются Бродвей и Пятая авеню. Здесь он остановился у залитого огнями кафе, в котором по вечерам сосредоточивается все лучшее, что может дать виноградная лоза, шелковичный червь и протоплазма. Сопи верил в себя от нижней пуговицы жилета и дальше вверх. Он был чисто выбрит, пиджак на нем был приличный, а красивый черный галстук бабочкой ему подарила в день благодарения дама-миссионерша. Если бы ему удалось незаметно добраться до столика, успех был бы обеспечен. Та часть его существа, которая будет возвышаться над столом, не вызовет у официанта никаких подозрений. Жареная утка, думал Сопи, и к ней бутылка шабли, затем сыр, чашечка черного кофе и сигара. Сигара за $1 будет в самый раз. Счет будет не так велик, чтобы побудить администрацию кафе к особо жестоким актам мщения, а он, закусив таким манером, с приятностью начнет путешествие в свое зимнее убежище. Но как только Сопи переступил порог ресторана, наметанный глаз метрдотеля сразу же приметил его потертые штаны и стоптанные ботинки. Сильные ловкие руки быстро повернули его и бесшумно выставили на тротуар, избавив таким образом утку от уготованной ей печальной судьбы. Сопи свернул с Бродвея. По-видимому,
его путь на остров не будет усеян розами. Что делать? Надо придумать другой способ проникнуть в рай. На углу 6-й авеню внимание прохожих привлекали яркие огни витрины с искусно разложенными товарами. Сопи схватил булыжник и бросил его в стекло. Из-за угла начал сбегаться народ. Впереди всех мчался полисмен. Сопи стоял, заложив руки в карманы, и улыбался навстречу блестящим медным пуговицам. «Кто это сделал?» — живо осведомился полисмен. «А вы не думаете, что тут замешан я?» — спросил Сопи не без сарказма, но дружелюбно, как человек, приветствующий великую удачу. Полисмен не пожелал принять Сопи даже как гипотезу. Люди, разбивающие камнями витрины магазинов, не ведут переговоров с представителями закона. Они берут ноги в руки. Полисмен увидел за полквартала человека, бежавшего вдогонку за трамваем, поднял свою дубинку и помчался за ним. Сопи с омерзением в душе побрел дальше. Вторая неудача. На противоположной стороне улицы находился ресторан без особых претензий. Он был рассчитан на большие аппетиты и тощие кошельки. Посуда и воздух в нем были тяжелые, скатерти и супы жиденькие. В этот храм желудка Сопи беспрепятственно провел свои предосудительные сапоги и красновик. А затем поведал ресторанному слуге, что он, Сопи, и самая мелкая никелевая монета не имеют между собой ничего общего. «Ну а теперь, — сказал Сопи, — живее, позовите фараона, будьте любезны, пошевеливайтесь, не заставляйте джентльмена ждать». «Обойдешься без фараонов, — сказал официант голосом мягким, как сдобная булочка, и весело сверкнул глазами, похожими на вишенки в коктейле. «Эй, кон, подсоби!» Два официанта аккуратно уложили Сопи левым ухом на бесчувственный тротуар. Он поднялся, сустав за суставом, как складная плотничья линейка, и счистил пыль с платья. Арест стал казаться ему радужной мечтой, остров далеким миражом. Полисмен, стоявший за 2 дома у аптеки, засмеялся и пошел дальше. 5 кварталов миновал Сопи, прежде чем набрался мужества, чтобы снова попытать счастье. На сей раз ему представился случай прямо-таки великолепный. Молодая женщина, скромно и мило одетая, стояла перед окном магазина и с живым интересом рассматривала тазики для бритья и чернильницы. А в 2 шагах от нее, опершись о пожарный кран, красовался здоровенный, сурового вида полисмен. Сопи решил сыграть роль презренного и всеми ненавидимого уличного ловеласа. Приличная внешность намеченной жертвы и близость внушительного фараона давали ему твердое основание надеяться, что скоро он ощутит увесистую руку полиции на своем плече, и зима на уютном островке будет ему обеспечена. Сопи поправил галстук
подарок дамы-миссионерши. Вытащил на свет Божий свои непослушные манжеты, лихо сдвинул шляпу на бекрень и направился прямо к молодой женщине. Он игриво подмигнул ей, крякнул, улыбнулся, откашлялся. Словом, нагло пустил в ход все классические приемы уличного приставалы. Уголком глаза Софи видел, что полисмен пристально наблюдает за ним. Молодая женщина отошла на несколько шагов и опять предалась созерцанию тазиков для бритья. Софи пошел за ней следом, нахально стал рядом с ней, приподнял шляпу и сказал: «Ах, какая вы милашечка! Прогуляемся?» Полисмен продолжал наблюдать. Стоило оскорбленной молодой особе поднять пальчик, и Софи был бы уже на пути к тихой пристани. Ему уже казалось, что он ощущает тепло и уют полицейского участка. Молодая женщина повернулась к Софи и, протянув руку, схватила его за рукав. «С удовольствием, Майк», — сказала она весело. «Пивком угостишь? Я бы и раньше с тобой заговорила, да фараон подсматривает». Молодая женщина обвелась вокруг Софи, как плющ вокруг дуба. Под руку с ней он мрачно последовал мимо блюстителя порядка. Положительно, Софи был осужден наслаждаться свободой. На ближайшей улице он стряхнул свою спутницу и пустился на утек. Он остановился в квартале, залитом огнями рекламы, в квартале, где одинаково легки сердца, победы и музыка. Женщины в мехах и мужчины в теплых пальто весело переговаривались на холодном ветру. Внезапный страх охватил Софи. Может, какие-то злые чары сделали его неуязвимым для полиции? Он чуть было не впал в панику и, дойдя до полисмена, величественно стоявшего перед освещенным подъездом театра, решил ухватиться за соломинку хулиганства в публичном месте. Во всю мощь своего охрипшего голоса Софи заорал какую-то пьяную песню. Он пустился в пляс на тротуаре, вопил, кривлялся, всяческими способами возмущал спокойствие. Полисмен покрутил свою дубинку, повернулся к скандалисту спиной и заметил прохожему: «Это ельский студент. Они сегодня празднуют свою победу над футбольной командой Хартфордского колледжа. Шумят, конечно, но это не опасно. Нам дали инструкцию не трогать их». Безутешный Софи прекратил свой никчемный фейерверк. Неужели ни один полисмен так и не схватит его за шиворот? Тюрьма на острове стала казаться ему недоступной Аркадией. Он плотнее застегнул свой легкий пиджачок. Ветер пронизывал его насквозь. В табачной лавке он увидел господина, закуривавшего сигару от газового рожка. Свой шелковый зонтик он оставил у входа. Софи перешагнул порог, схватил зонтик и медленно двинулся прочь. Человек с сигарой быстро последовал за ним. «Это мой зонтик», — сказал он строго. «Неужели?» — нагло ухмыльнулся Софи, прибавив к мелкой краже оскорбление. «Почему же вы не позовете полисмена? Да, я взял ваш зонтик. Так позовите фараона, вон он стоит на углу».
Хозяин зонтика замедлил шаг. Сопи тоже. Он уже предчувствовал, что судьба опять сыграет с ним скверную штуку. Полисмен смотрел на них с любопытством. «Разумеется», — сказал человек с сигарой. «Конечно, вы, словом, бывают такие ошибки. Если это ваш зонтик, надеюсь, вы извините меня. Я захватил его сегодня утром в ресторане. Если вы признали его за свой, что же, я надеюсь, вы...» «Конечно, это мой зонтик», — сердито сказал Сопи. Бывший владелец зонтика отступил, а полисмен бросился на помощь высокой блондинке в пышном манто. Нужно было перевести ее через улицу, потому что за 2 квартала показался трамвай. Сопи свернул на восток по улице, изуродованной ремонтом. Он со злобой швырнул зонтик в яму, осыпая проклятиями людей в шлемах и с дубинками. Он так хочет попасться к ним в лапы, а они смотрят на него, как на непогрешимого папу римского. Наконец Сопи добрался до одной из отдаленных авеню, куда суета и шум почти не долетали, и взял курс на Мэдисон-сквер, ибо инстинкт, влекущий человека к родному дому, не умирает даже тогда, когда этим домом является скамейка в парке. Но на одном особенно тихом углу Сопи вдруг остановился. Здесь стояла старая церковь с остроконечной крышей. Сквозь фиолетовые стекла одного из ее окон струился мягкий свет. Очевидно, органист остался у своего инструмента, чтобы проиграть воскресный хорал, ибо до ушей Сопи донеслись сладкие звуки музыки, и он застыл, прижавшись к завиткам чугунной решетки. Взошла луна, безмятежная, светлая. Экипажей и прохожих было немного. Под карнизами сонно чирикали воробьи. Можно было подумать, что вы на сельском кладбище. И хорал, который играл органист, приковал Сопи к чугунной решетке, потому что он много раз слышал его раньше, в те дни, когда в его жизни были такие вещи, как матери, розы, смелые планы, друзья и чистые мысли, и чистые воротнички. Под влиянием музыки, лившейся из окна старой церкви, в душе Сопи произошла внезапная чудесная перемена. Он с ужасом увидел бездну, в которую упал, увидел позорные дни, недостойные желания, умершие надежды, загубленные способности и низменные побуждения, из которых слагалась его жизнь. И сердце его забилось в унисон с этим новым настроением. Он внезапно ощутил в себе силы для борьбы со злодейкой судьбой. Он выкарабкается из грязи, он опять станет человеком. Он победит зло, которое сделало его своим пленником. Время еще не ушло, он сравнительно молод. Он воскресит в себе прежние честолюбивые мечты и энергично возьмется за их осуществление. Торжественные, но сладостные звуки органа произвели в нем переворот. Завтра утром он отправится в деловую часть города и найдет себе работу. Один меховщик предлагал ему как-то место возчика. Он завтра же разыщет его и попросит у него эту службу. Он хочет быть человеком. Он...
Сопи почувствовал, как чья-то рука опустилась на его плечо. Он быстро оглянулся и увидел перед собой широкое лицо полисмена. «Что вы тут делаете?» – спросил полисмен. «Ничего», – ответил Сопи. «Тогда пойдем», – сказал полисмен. «На остров 3 месяца», – огласил на следующее утро приговор судья. Снова такой неожиданный, но и немного предсказуемый финал. Грусть и грусть, и радость, и надежда, сливающиеся в одно целое. Такая ирония над жизнью. Без хэппи-энда, но с реальностью. Ну вот, дорогие ребята, прослушали рассказик о Генри. Я надеюсь, вам он понравился. Я очень надеюсь, что вам вообще нравится подобный формат. И хочу продолжать читать для вас. А также, как я уже говорила в прошлом видео, следующее видео или через несколько видео я хочу посвятить литературному обзору. Я покажу вам книги, о которых хочу рассказать. Некоторые из них я читаю сейчас, некоторые уже прочитала, но они определенно оставили след в моей душе, в моем сознании. И я хочу с вами просто поделиться своими впечатлениями. Думаю, что будет интересно. Ну и надеюсь, что вам понравится. Может быть, вы тоже заинтересуетесь и захотите прочитать. А возможно, уже прочитали, тогда мне будет интересно узнать ваше мнение в комментариях. Ну, сейчас я хочу поблагодарить вас за просмотр, за прослушивание. Предложить вам подписываться на этот канал, если вы еще не подписались. По традиции ставьте лайки, мне будет очень приятно. А также еще приятнее будет увидеть ваши комментарии. Спасибо вам большое за все комментарии, за все теплые пожелания, которые вы оставляете для меня. За все ваши лайки, за то, что вы со мной. И приятных вам сновидений, хороших, радостных дней. И пусть у вас каждый день будет повод для радости, даже не один. До скорой встречи!